катает. Пони мальчиков катает, пони бегает по кругу и в уме круги считает. А на площадь вышли кони. Вышли кони на парад, вышел в огненной попоне конь по имени Пират. И заржал печально пони. Разве я не лошадь? Разве мне нельзя на площадь? Разве я вожу детей хуже взрослых лошадей? Я лететь могу, как птица, я с врагом могу сразиться на болоте, на снегу. Я могу. Приходите, генералы, в воскресенье в зоопарк. Я съедаю очень мало, меньше кошек и собак. Я выносливее многих, и верблюда, и коня. Подогните ваши ноги и садитесь на меня, на меня.